Мотя встречает. Бедолага. Целый день просидела на улице. Ну что, Мотя, иди сюда, девочка наша. Иди сюда. Мотечка, Мотечка, красавица наша. Ну иди сюда, бедненькая девочка моя. На улице просидела целый день. Да, ты моя хорошая. Ну все, сейчас пойдем домой. Все, идем домой. Я тебе корма купил вкусного. Хвост трубой.